Чуть больше года назад я читал один христианский журнал. И прочитав статью, кстати, на той тексте, который проповедовал сегодня Олег, ниже был такой небольшой опрос. И этот вопрос состоял из двух, скажем так, основных вопросов. Скажем так, было там два ключевых вопроса, которые привлекли мое внимание. И так как этот журнал был онлайн, то есть в интернете, я мог как бы проголосовать или ответить, или выбрать эти ответы и видеть, как, бы, как другие люди голосуют или отвечают на этот вопрос. И хочу сегодня вам задать этот вопрос. Вопрос номер один. Как вы считаете, кто сегодня имеет больше влияния? И два варианта ответов. Церковь на мир или мир на церковь? Давайте начнем с хористов. Ну, так неинтересно. Они сказали второй вариант. То есть церковь на мир? Мир на церковь. Церковь на мир. Я знал, что Павел Данилович так и ответит. Будут все отвечать так, и Павел Данилович все равно так скажет. Братья и сестры, как вы думаете, ну в целом, вот давайте как мы как церковь Рождества. Мы имеем больше влияния на мир, то есть светим, солим, молимся, проповедуем, как часто мы говорим, жизнью, рассказываем людям, занимаемся какими-то личными встречами или еще что-нибудь сюда входит. Или все же мир больше имеет влияние на нас, людей, на нас, христиан. Я ответил лично второй вариант, что мир больше имеет влияние на меня, чем я на мир, как христианин, как часть церкви. Был второй вопрос. Похож на этот или как бы истекающий. А скажите, пожалуйста, ну как бы задается вопрос. Влияние мира на церковь сейчас больше, нежели 30 или 40 лет назад было. Ну, харисты ваш вариант. Больше или меньше? Больше. <coughs> Больше. Одинаково. Одинаково. Еще одно мнение. Хорошо. Знаете, такие интересные вопросы. В принципе, каждый имеет свое понимание, свою точку зрения. Каждый со своего духовного опыта, жизненного опыта из за своих каких-то взглядов может отвечать. И в принципе, я думаю, что. У каждого есть свой аргументированный ответ. Но факт остается фактом. Мы живем в таком веке, когда мы тесно соприкасаемся с миром. Если вы заметили, Олег Иванович уже проповедовал на тему касательно мира. И причина, почему я сегодня даже буду говорить об этом, потому что несколько недель назад у нас был братский совет. И мы говорили как раз на эту тему, что мир сегодня имеет сильное влияние на церковь. Если я сегодня спрошу вас, как мир имеет влияние на церковь, то ну, в первую очередь, наверное, услышу ответы, ну, наверное, в одежде. Ну, что-то у нас такие первые ассоциации. Второе, может быть, ассоциация, это внешний вид. Не одежда, а вот имеют там прически, эм еще какие-то элементы, да, украшения. Может кто-то сказать музыка. Да, брат Коля сразу скажет, музыка хорошо. А кто-то еще что-то увидит, кто-то скажет э, машины у некоторых или дома у некоторых. То есть ответов может быть много. И в принципе мы сошлись к тому вот с братьями, что было бы хорошо поговорить о внешнем виде как мир влияет на нас. И вот, готовясь к этой проповеди, я уже чуть было не подготовил ее, говоря, как мир влияет на внешний вид, как братьев и сестер, одинаково. Но тут я вспомнил, я не знаю почему, но я вспомнил эту картину, когда я пришел в школу, это было чуть больше года назад, наверное, где-то в года два назад. Я пришел где-то, ну, заходил в школу где-то в часа два или три, когда уроки заканчиваются, и так получилось, я увидел одну из учениц, она уже сейчас не учится, которая зашла в раздевалку в одном одеянии, а я что-то задержался в холле с кем-то разговаривал, из раздевалки выходит совсем в другом одеянии, с украшениями, я не знаю, то ли она сережки делала, то ли клипсы такие большие, и пошла. И знаете, почему я так обратил на это внимание? Думаю. Ну, я знаю, что в школе есть определенные правила, и очень хорошие правила, я считаю, они очень хорошие правила. Но увидел, что человек может приспосабливаться к этим правилам, но иметь мировоззрение и взгляд абсолютно противоположный. И вот как-то Господь направил мои мысли, и я все-таки решил о одежде, может быть, в следующий раз мы поговорим, и это, так нужно говорить. Но поговорить на чуть-чуть другую не то, что тему, а другой вектор хотел затронуть. Откройте второе послание Тимофею. Третья глава. И мы будем читать этот отрывок. Отрывок, который очень известный. Отрывок, который как раз и говорит, говорит нам о том, в чем заключается система ценностей этого мира. Но прежде чем мы посмотрим отрывок, давайте мы разберем...